Ом OMTVUA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Тоже, увы, не шутка. Если появятся истребители вот, перед встречей в НАТО, они, конечно, могут появиться, то в первую очередь они, конечно, тоже будут использованы как носители крылатых ракет, воздушного базирования большой дальности, типа э, вот Шторм поставки которых, кстати говоря, э, с, э, имеют тенденцию к увеличению, во всяком случае, заявления об этом были. Они не могут появиться, они 100% появятся. Да, Белый дом решил поиграть в игру, нас там нет, и все организовано таким образом, что Бельгия, Дания, Нидерланды и Норвегия обязались предоставить Украине 80 истребителей f 16 так что не надо вот этого условного наклонения это время прошло решение принято нанесение ударов по объектам на территории российской федерации и тут может быть даже важен не столько военный эффект от применения этого оружия сколько медийный ну типа ну вот ну вы, вы же видите но ну вы же видите вот мы одерживаем успехи вот наши контратаки вот мы отбили то и это то есть продолжение вооруженной борьбы, не то чтобы имеет целью какое-то сокрушительное поражение России, но явный успех в ближайшее время. Вот мы Ну это же очевидно, поэтому они будут пытаться под президентские выборы американские уничтожить Крымский мост, потому что ведь это будет фактором, в частности, дебатов, когда будет сказано, мы дали им 60 миллиардов, и где хоть какой-то результат? Насчет медийного, а не военного эффекта. Ну, не знаю, а, база хранения российского дизеля в Ростовской области в городе Азов горит уже три дня. Ну а тут добавилась и Адыгея, и, соответственно, Тамбов. И да, мы помним: Тамбовский волк тебе, товарищ российский захватчик. Хотя в данном случае у Владимира Путина у него тут а, появились новые конструкции. Он теперь не ищет родственников. И это здорово. Наконец-то дошло до старого маразматика, что мы не один народ, что мы сами по себе. Мы что-то одно, а они что-то другое. В России и Корее есть схожие пословицы. Она звучит так. Близкий сосед лучше дальнего родственника. Считаю, что эта народная мудрость в полной мере отражает характер отношений между нашими странами. Предлагают тост за дальнейшее укрепление дружбы и сотрудничества между Российской Федерацией и Корейской Народно-Демократической Республикой. Тамбовский волк тебя, родственник. Что там с Крымским мостом, с его э, погружением в Керченский пролив? И в этом плане, может быть, даже если Крымский мост сейчас не имеет, по большому счету, такого, ну, скажем так, военно-стратегического значения, поскольку поставки материальных средств осуществляются уже и по сухопутному коридору, но э, моральный вот эффект, резонанс от обстрелов и у крымского моста будет будет конечно именно тот на котором на который рассчитывают на западе это для них безусловно объект номер один эта группа престарелых товарищей настолько хочет бежать впереди паровоза ну или соответствовать стае мы его еще не разрушили имеется в виду крымский мост они уже моделируют ситуацию как они мстить будут за него а вопрос как его защитить уже не стоит. Хотя, опять же, вот если вернуться к визиту Путина в Пхеньян, у них там а, все восторгаются. Восторгаются новым союзником Владимира Путина, который обязательно поможет отправить солдат. Однако, если они говорят о том, что нужно отправлять России солдат, то мы спрашиваем себя, а где все остальные? Хотя вот некоторые перед тем, как попасть в плен, выдают такую эмоциональную речь о том, что не надо подписывать контракт с Владимиром Путиным. Это опасно. Я позвоной фикса весни Олег Николаевич. Сейчас, пока птичек нету, сидим, отдыхаем, спрятались, бежим не знаю куда. Мой номер жетона Даю обращение. Номер части у Выдержи Б 83-я штурмовая бригада. Даю обращение, что все. Все, больше мощь нету. Три дня без еды, без питья. Поддержки никакой. Что делать дальше, я не знаю. Ноги не идут. И жить хочется будем сдаваться. Все, хватит. Может, так хоть маленько поживем. Больше выбора никакого. Ни патронов, ничего. А больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, все. Опять что-то жужжит. Ом um, Про головне. Отже, значить, що нам пише преса про Харківщину взагалом, Форбс Форбс, аж цілий Форбс нам написав, що трохи більше ніж за місяць після початку російського наступу на Харківщину, регіон став надзвичайно небезпечним для російської піхоти і бронетехніки. Як обстановка на вашому напрямку, і як живеться агресору на сьогодні? Ну, дивіться, ми зараз знаходимося на куп'янському напрямку. Ситуація відверто кажучи, у нас складна, але вона повністю контрольована, тому що у нас дуже файно працюють злагоджена командування, артилерія, танки, ті ж самі дрони, піхота. Все працює дуже злагоджено, Дуже швидко реагуємо на всі штурмові дії, які проводить наш противник. Тому ситуація повністю контрольована. Зараз дуже усилилися обстріли. Наприклад, за вчорашній день ворог провів приблизно 11 атак. Спроб атакувати наші позиції. Всі вони були невдалі, але деякі ще тривають. Скажу вам так відверто. Це завдяки тільки нашому командуванню, тому що дуже швидко ми на це все реагуємо. Ми зробимо все, щоб ворог не дійшов до своїх коварних планів. Зайняти нашу територію. Може, навіть зробимо так: декілька контратак, щоб відбити його як можна далі до своєї території. Вся Україна, повірте вам безмежно. Пане Дмитро, вдячна за вашу службу. Але наскільки мені відомо, ваш підрозділ це не перша його локація. Ви були на кількох інших напрямках, маєте багато здобутого бойового досвіду. Розкажіть, чи є різниця у веденні бойових дій на різних напрямках за вашими спостереженнями? Так, да, відверто скажу, дуже багато зараз що змінилося. А я перший раз побачив на Купінському напрямку. Наприклад, ну так я оператор дрону. Перший раз побачив, щоб е Кацапський Мавік шов на удар нашому Мавіку, е типу, він може збоку вдарити, може сісти зверху на дрон, може знизу підбити для того, щоб е ми втратили борта. В них цих бортів дуже дуже багата кількість для нас. Це поки що скажімо так, скарб, котрий треба тримати, його не можна просто так взяти і загубити. По-друге, по-друге, противник веде себе тут, навіть скажімо так, трохи загострює ситуацію. В плані чого постійні обстріли. І обстріли куди-небудь. Постійно літає над головою Орлани, а, Зала без кінця і краю. Багато ФПВ-дронів пролітає. А Піхота йде на лобове зіткнення з нами. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.